Главный механик дядя Андрей. Пригнали Мурана. Что-то стучит, говорит, маленько. Пробуй. Сзади. Да? Что-то нахуй, короче, блядь, да. И, по-моему, сзади, не здесь, Рома, а он там сзади. С той стороны. Ну, да. Я вот так стоял, как будто вот, ну. То есть вот так вот. Хочет там конкретно. Там, Чуть-чуть троит. Ну надо, короче, поддон скрывать. Ебать колотить. Вот так вот Ромина рука счастливая. Машина приехала своим ходом, завел.